Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум, меххой. Мир вам, мои соотечественники. Ингуши – прошлое, настоящее и будущее. Сегодня, когда встал вопрос об истечении срока полномочий Махмута Али Калиматова и предстоящих выборов главы региона, в кругах так называемых ингушских бизнес-полит-элиты началось брожение и обивание порогов кремлевских кабинетов в надежде занять место будущего руководителя республики. 4 июня 1992 года Верховный Совет Российской Федерации принял закон об образовании Ингушской республики в составе РФ. Принятие этого закона стало возможным благодаря стараниям достойных представителей нашего народа, что является итогом самоотверженного труда общественников, юристов, активистов, который предшествовал восстановлению нашей государственности. Пройдя через суровые исторические коллизии, ингушский народ с надеждой смотрит в свое будущее. Но реалии последних более 3 десятков лет обозначили негативные факторы общественно-политического и социально-экономического положения региона. Ингушетия оказалась в хвосте рейтинга по благосостоянию семей и заняла предпоследнее место среди российских регионов на основе данных за 2023 год, составленном РИА Новости. По оценке профессора МГУ, ведущего специалиста по региональной экономике Натальи Зубаревич, по данным на конец 2022 года в Ингушетии более 50% населения находилось за чертой бедности. С 2002 года ингуши лишены права выбора своего лидера. И ряд руководителей республики последних 22 лет, этнические ингуши, которых назначили на руководящее поприще, ведут свою деятельность с позиции проходимцев, которым безразличны все насущные проблемы Ингушетии. Обречены на забвение вопросы закона о реабилитации репрессированных народов, беженцев из пригородного района и, самое болезненное, без вести пропавших в осетино-ингушском конфликте. Важнейшие проблемы ЖКХ не решаются и не видят просвета в ближайшей перспективе. Отсутствие стабильного и отвечающего санитарным нормам водоснабжения, перебои со светом и так далее. Наши чиновники первого звена далеки от общечеловеческих норм и исторической ответственности перед будущим ингушского народа. И самое главное, причисляя себя к исламу, являются откровенными безбожниками. И за последние более 3 десятков лет в столице Ингушетии, городе Магаз, не могут завершить строительство соборной мечети. А те деньги, которые собирал народ на ее воздвижение, откровенно разворовывались паразитами руководства региона. Ни один из них по окончании срока своего назначения не живет со своей семьей в Ингушетии, а отправляется подальше от своей этнической родины. Любая сфера жизнедеятельности ингушского общества доведена до полного или частичного разорения. Начало 21 века наглядно показало нам деградацию определенной прослойки нашего общества, которые являются этническими ингушами, но идентифицируют себя с кем или с чем угодно, а нашу многострадальную отчизну разрушают изнутри постепенно и методично, добиваясь ее общественно-политической и социально-экономической дестабилизации.
2000-е годы были самым тяжелым периодом в Республике Ингушетия, когда эскадроны смерти ежедневно похищали и убивали ингушскую молодежь. И ни один из мечтателей возглавить эту республику ни словом, ни делом не проявили себя и, по сути, являлись молчаливыми соучастниками ингушского геноцида. В период, когда президент России Путин разрешил регионам России избирать себе глав, евкуровская шайка проходимцев созвала внеочередной съезд ингушского народа, в кавычках, чтобы продвинуть идею выборов главы через Народное собрание РИ, лишив народ прямых выборов. Тем самым Евкуров обеспечил себе безграничные возможности через карманный парламент Ингушетии и вверг общественно-политическую и социально-экономическую ситуацию в затянувшуюся стадию стагнации и деградации. Хождение по негативному замкнутому кругу современной ингушской действительности наглядно показало нам проблему несостоятельности назначенцев в регионе. И сегодня обществу необходимо брать в свои руки выбор регионального руководителя, который будет не только этническим представителем народа, но прежде всего личностью и патриотом, который болеет за свою родину и возьмет на себя миссию созидателя Ингушетии. Такой человек есть. Это Магомед Хамзатович Хазбиев. В те лихие годы уничтожения цвета нации он со своими соратниками, рискуя жизнью и свободой, стали на защиту своего народа. В его поддержку создан оргкомитет по сбору подписей для представления его кандидатуры парламенту Республики Ингушетия и президенту Российской Федерации, кандидатом на предстоящих выборах главы Республики Ингушетия. В 2007 году, самый тяжелый период для нашего народа, зязиковского беспредела, когда проводилось откровенное похищение и истребление ингушской молодежи, Хазбиев вступил в оргкомитет по проведению общенационального митинга в Ингушетии. В начале 2008 года, после задержания Макшарипа Аушева, возглавил этот оргкомитет. В этом же году с Магомедом Евлоевым и Макшарипом Аушевым участвовал в создании ингушского парламента Меххел, а также был организатором 5-го чрезвычайного съезда ингушского народа, который поставил задачу отставки Зязикова. После отставки Зязикова на встрече с новым президентом региона Евкуровым Магомед отказался от предлагаемых ему должностей в руководстве, сказав: «Нам достаточно того, что вы даете слово прекратить похищение людей и внесудебные казни, а также остановить коррупцию». Однако Евкуров не сдержал своего слова, и Магомед Хазбиев возобновил свою деятельность против похищения людей и внесудебных казней, а также коррупции. За свою борьбу и правозащитную деятельность в начале 2009 года уполномоченным по правам человека Российской Федерации Лукиным Магомед Хазбиев был включен в экспертный совет при уполномоченном по правам человека Российской Федерации. За время деятельности Магомеда были убиты его соратники, а он и члены его семьи неоднократно подвергались покушению на жизнь. Несмотря на покушения, угрозы, административные аресты, фальсификацию уголовных дел, Хазбиев неуклонно продолжал свою борьбу в защиту народа. Все в наших руках, и те ингуши, которые думают о будущем своих потомков, должны осмысленно принять участие в выдвижении кандидатуры Магомеда Хазбиева на пост главы РИ и поставить свою подпись за полноценную стабилизацию и созидание Ингушетии.
А сейчас я хочу показать вам подписной лист. Подписной лист. Выборы главы Республики Ингушетия 8 сентября 2024 года. Мы, ниже подписавшиеся, поддерживаем выдвижение на должность главы Республики Ингушетия гражданина Российской Федерации Хазбиева Магомеда Хамзатовича, родившегося 2 ноября 1979 года. А сейчас я призываю всех тех, кто хочет поддержать Магомеда Хазбиева, поставить свою подпись, приезжать в офис, который находится в городе Магас, на улице Назарбаева, 3Б. Это офис регионального отделения партии «Гражданская инициатива». Здесь будет сидеть специалист, который вас встретит и, естественно, поможет все заполнить подписной лист. Марков Дядя Шершин.